Вон. Ваня, такая же самая история у меня была. Знаешь, что сделать? Что? Женский лак заедь, купи за 7 рублей похожего цвета, попроси девок. За 7 рублей, он у меня, сука, царапаны. Тюбик лака купил женского, то что ногти красить, замажешь и видно не будет. 7-9 рублей где-то в Евы эти, да там где ногти тоже. Чтоб они подобрали такое, замазал и нормально будет. Это аренда, хули с нее толку, блядь. Сам знаю по себе, блядь, вон сзади бампер, спереди. Какой хуй там красить? Красить бампер, блядь, 1,5, а то и 2 штуки. Что, я ёбнутый, лак купил за 7 рублей, замазал. Ну а смысл лучше, я не вижу. Еще такой цвет пидорастический, вот, что у меня. Говорю, баллончик с краской есть? Именно такого цвета. Не, нема. Только под заказ. Под заказ баллон, сука, 500 гривен. Я говорю, да нахуй, он мне такой за 500 гривен. Не, ну ты нормальный, черт, ты видишь, что машина едет, и похер. Все равно.